Ты откуда такой приехал? Я был на Грушинском. Здравствуйте. Ну и как там песни? Песни просто превосходные. Ты же посмотри, что я оттуда привез. А ты посмотри, какие огурцы привез. Как пели-то? Голоса-то как? Фазаны, а козы. Какие козы? Ты где был? Сельскохозяйственная, Грушинская, аграрная ферма. Это что, я не туда ездил, что ли? А я думал, на кой леший мне эту шестиструнку дали-то мне ее с собой-то? Ну хорошо, а палатка-то где? Там я и про палатку расскажу, и про медведя. Дома поговорим.